Avir harin salud haya vere yahorani ni sabru harbaim im kolpa. Мама, так и делай сейчас громче, Зара поет у нас. Слушай, а если в Киев, допустим, поедешь? Ой, да. Мне, кстати, эту песню научила Людмила Петровна Синчина, наша любимая, да? Сейчас. Ой, не світи місяченьку, не світи нікому, тільки ж мому. Миленькому, як іде додому, як іде додому. А если в Сану? Куда? Куда? Ну, столица Йемена. Йеменский язык? Сейчас. Есть такой? Да-да-да. Да-да-да, понял. Yes. У Захара тихо, есть тихо. Ну-ка. Йеменские корни. Просто Захар знает географию. Ну. И мне на луг дал те надивим, да те маром лони на луг. Где-то я слышал эту песню. Да. И дальше начиналось... Да, это любимая Офра Хаза. Понятно. А вот, допустим, если отправимся с тобой в Мадрид, что-то я уже забыл. Да, зараз... мы куда-то так, я собрался. Итак, внимание, гастроли Брагина и Зары. Vamos a bailar! Quiero olvidar el román de tu cuerpo. Quiero olvidar el sabor de tus labios. Quiero tener por una vez a una vida feliz, por eso.